Вот константин валентинович я дело в том что к моему ребенку пришли с рекламным файером, флаером извините и продали ему за 20 гривен и вот мне интересно знать там написано что телефон можно купить и э, другие там модель для беспроводного интернета также на дисконтный счет получить 300 гривен вы можете детально рассказать про эту акцию с этой идет скидка на товары, там написано до 300 гривен, на бытовую технику, компьютерную технику, комплектующие компьютером, оргтехника. Вот зеленая еще с этой дисконтной карточкой вы можете приобретать при страховании автомобиля 15% скидки. к а скажите, пожалуйста, вот меня интересует, а то есть это надо будет подключиться, насколько я понимаю, к вашей CDMA, да, да. если телефон был. А какая стоимость подключения? А, то есть тарифный план, я понимаю. А скажите, пожалуйста, у меня тогда такой вопрос. А это вы ну, продавали этот фаер за 20 гривен, да, насколько я понял? А вы вообще знаете, что такие акции запрещены с не украинской мовой? А почему? А потому что законом Украины это запрещено, девушка. Если... Yes. Запрещені е, будь-які акції, які мають проводитися з неповнолітніми, а особливо коли вони ще за ці рекламні акції виплачують якісь гроші. Я вам да, да, Добрий день. Да. А з ким я розмовляю? Да. Меня зовут да. Анна зовут Андрій, я журналіст газети Кола. Вот. и меня заинтересовала ваша акция. Я позвонил в милицию, мне сказали, что вы нарушаете закон, вы проводите акции с детьми, которым нет 18 лет, и поэтому... Спустите, мы с ними не проводим акции. Но... Была как бы им просто рекламная акция, это реклама была. Ну так, а рекламная акция, по-вашему, это не акция? Нет, ну в том, что вы нарушаете закон, то есть вы проводите акцию с детьми, по сути, и еще берете у них за эту акцию деньги. Нет, почему? Ну, вы приходите в школу к детям и говорите, вот вам флайер за 20 гривен, вот. Нет, и... Это их не, то есть у нас он в офисе продается, это их желание, как бы, если они хотят, то есть. Я понимаю, если они хотят. Вы понимаете, что такая акция законом Украины запрещена. Мне только что об этом рассказывал э, начальник сектора связи с общественностью областной милиции. Александр, вам, конечно, вот откровенно вам скажу, вам повезло, потому что никто за двадцатку не будет писать никаких э, заявлений. Но это просто так не делается. Я в нашем отделе, как бы. Ну уточните, пожалуйста, потому что действительно законом Украины это запрещено. Хорошо, спасибо, да. До свидания. До свидания.